Леший, дух-хозяин леса, страж, покровитель лесных животных и растений. Леший многолик – это одновременно и животное, и растение, и человек, и безликий дух. Логово Лешего находится в глубине леса, путь туда защищен густыми, непроходимыми зарослями и не замерзающими даже зимой топями. Есть поверье, что туда приходят перед смертью лесные животные. В народе к Лешему относились по-разному. Одни его